глубоко будет? Метров 500. Я тоже думала, старинные предметы собраны. Тут типа Ермак проходил. И они три гондолы как бы вверх Берега на том берегу. речка серебряная течет. И очень чисто. Красиво плывет на красивом фоне. Ой, ой, ой. Ихтиандр. Далеко поплыл. Я осмотрел. Тебе ж ничего не видно. Там дырки, он бы не мог так долго. Чего они от нас? А, нет, они там за нами. Нет, я второй катамаран смотрела, а они там, да? Наслаждаемся пейзажем. А Ваня-то где? Разный земляк, кстати. Все еще плавает. Все еще плавает. Андрей, а на бабе лето сюда. Это мясо какого зверя принес хозяин. То есть она понюхав мясо, поняла, что это. И обкакалась от страху? Ротвейлер, А какого животного мяса это было? Медведь. Сместили мясо медведя, знакомых. Ротвейлер. Ротвейлер пришел в коридор, понюхал мясо и весь обдождет. Вот это да. О, смотрите, тут даже баню оставили. Ой, они там так красиво. Они там так красиво это. Это ждут. Пьяный этот. Смотри, сколько палаток. Да, так они там отдыхают. Это эти. Кто это? Кто это? Затерянный мир. Второй поворот есть, остался один поворот. Давайте поднажмем. Как же такие работы? Слева камень медвежка. Да. Слева? Да, это камень медвежка. Медведя. Помогайте. Есть еще весла, ребят, запасные. А что у вас? Да. Надо-то. У нас должно быть 12 поднажмем. весел. Какой борт усилий? Оба. Олег. Оба. Дай сколько где Сейчас мы погребем. Алена взялась за дело. Алена, у тебя же спина болит. А? Что ты с больной спиной говоришь? Спина болит. Лучше не куда нам надо? Алена, устанешь, давай мне. Вот тут самый. О, да. А он, наверное, спит. Какая маленькая. Мужчина, здравствуйте! Мы вас догнали! Да ему все равно. Спокойной ночи.
Ой, сейчас будет весело. Сейчас качать будет аккуратно. Ой-ой-ой. Я сяду. Идет волна. Оп. Ой, ой. Нет, это было не так сильно, но красиво. Есть подозрение, что это из-за мотора. Такая важная. Там где-то... Видишь, да? Островок с желтыми цветами. Вот там купаться. Отец рассказывал, он в деревне жил в Костромской области. У меня речь оттуда. Он говорит, волки все время были, что мы, говорит, никогда не ходили по одному. Было опасно. А там школа была у них, Как в пещере молоко. Еда у нас в какой стороне? Что? Еда у нас где? Еда? Да. Увидел. Все, спасибо. Пойдем с конем, пойдем с конем по полю вдвоем. Идти по полю меня, без
бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Я разок посмотрю, где рождает поле зарю, огнатая брошь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Подзаряжаем. Ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем. Знакомый уже храп. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю. Да он такой глубокий, мягкий храп. Не вот такой. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Саду я верхом, да на коня, ой да, ты неси по полю, да ты неси меня по бескрайнему, да моему, по бескрайнему, да полю моему, по бескрайнему, да моему, по бескрайнему, да полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ай, брусничный цвет, алый на рассвет, ай, есть то место, али его нет. Ай, брусничный цвет, алый на рассвет, али есть то место, али его нет. Полюшка мое, родники, дальних деревень огоньки, золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен.
Россию влюблен, да пой золотая рожь, ой, кудрявый лен. Мы идем с